Как мы умножаем веру? Мы просто живем ею каждый день. Если мы не живем верой, тогда она лежит мертвым грузом. Если мы не прогрессируем в нашей жизни с Богом, значит мы деградируем. Если моя жизнь не наполнена сегодня верой, знаете, чем она будет наполнена? Сомнением, страхом, неверием, заботами, тревогами. Поэтому очень важно, чтобы мы проверяли себя. Я прогрессирую или я деградирую? Эта деградация незаметно может привести меня к отступлению от Бога.